Витя, ну смотри, я сейчас тут дымосборник доделываю. Еще вот один ряд у меня тут, да? Вот они. Где тут вот так, да? Примерно. Ну и вот этот. Вот. У меня уже... Я выйду на трубу 25. У меня вопрос какой, Витя? Ну, вариантов нету, потому что кирпича нету, шамотного и все такое. Вот. Вопрос какой? У меня крыша там. В общем,